Недавно мы посетили наших ребят 55-й бригады в зоне АТО. Хочу сказать, что дух у мальчишек боевой и настроены защитить Запорожье, Украину и большие-большие умнички. Но все мы знаем, что обеспечение армии, конечно, не на 100%. И, как прежде, помогаем нашим Воинам Открылся новый пункт приема передач для наших солдат. Это по адресу Патриотическая 49 в этом здании, комната 20. Так что очень просим горожан откликнуться. Солдаты наши нуждаются в нашей помощи. Это медикаменты, продукты, белье, фонарики, батарейки и даже что-то покрупнее, оптика. Могу озвучить вам номер телефона, по которому вы тоже можете обращаться. 067-1787-427. И второй вопрос очень важный. Хочу рассказать о работе нашей приемной. Она открыта уже 8 месяцев и довольно многим помогли мы бойцам, а также их семьям. Вопросы остаются и помогают нам их решать юристы. Спасибо им большое. Например, недавно по итогам горячей линии, которую медиацентр Запорожский провел, студенты раздавали листовки и Прошла горячая линия по итогам, нам поступили, поступило много звонков. И я хочу озвучить некоторые вопросы, беспокоящие наших воинов, эм, которыми мы надеемся им помочь и поможем. В частности, вопрос, который связан с тем, что в семье двое сыновей, которые находятся оба в зоне АТО один пропал без вести официально числится о пропавших. После Ловайского котла второй несет службу мать является работающей пенсионеркой, сохранится ли за ней пенсия не в свете последнего изменения законодательства. Хочу сказать, что были внесены изменения в закон о пенсионном обеспечении, однако из сути вопроса, я так понимаю, у нее пенсия которая является социальной, поэтому размер пенсии по возрасту минимальный э, устанавливается в размере минимального потребительского бюджета. Э, поэтому, по сути, ответ на ее вопрос, сохранится ли ее пенсия неурезанной, я скажу, что если ее пенсия установлена э, в минимальном размере, она за ней сохранится. Более того, э, если она будет продолжать работать, то пенсионеры, которые проработали после назначения пенсии по возрасту или инвалидности, не менее двух лет с более высоким заработком, чем тот, с которого была рассчитана пенсия, устанавливается по заявлению пенсионера. То есть она может продолжать работать, и затем, тот, если она проработает не менее двух лет, она подает заявление, и эта информация подается, принимается во внимание для перерасчета ее пенсии. Солдат, который числится в пропавших без вести, скоро должен быть демобилизирован. За 10 дней после демобилизации, если он не явится на работу, он уволен. Как быть в этом случае жене с маленьким ребенком? Хочу сказать, что согласно озвученному мной разъяснению Министерства юстиции, осуществляется защита военнослужащих. И также основным, естественно, законом является закон о социальной правовой защите военнослужащих и членов их семей. В частности, это статья 9, которая говорит о денежном обеспечении военнослужащих. За военнослужащих, которые захвачены в плен или без вести пропавшими, сохраняются денежные и иные виды обеспечения. Фонд вчера закончил так сказать, э, ремонт э, холла э, на втором этаже в госпитале это предусмотрена э, комната для посещения э, бойцов. Э, то есть теперь э, еще немножко мы ее до оборудования диванами или мягкими уголками какими-то, да, и поставим пару столиков, и все желающие смогут приходить и пообщаться с ребятами уже непосредственно на территории госпиталя и непосредственно в помещении. Лаборатория госпиталя, скажем так, с сегодняшнего дня под угрозой закрытия. Самое необходимое, что туда надо, это шкафы вытяжки. Потому что нету вентиляции, нету вытяжки, и это основная причина закрытия. Ну, и кроме этого, все остальное медоборудование, которое уже, естественно, там устарело, и никто его, я так понимаю, кроме нас, с вами не поменяет. Там. Вот. Потому как Министерство Обороны на это средства практически не выделяет. Вот. Значит, также остается э, острая проблема, э, это ремонт здания э, инфекционного отделения. Это отдельно стоящее здание, я уже как-то говорил на какой-то из пресс-конференций, э, здание в аварийном состоянии. Опять же, ищем меценатов, ищем спонсоров э, и, естественно, людей, которые готовы взяться э, за ремонт этого помещения.